Или по домам? Продолжаем. Ну окей, хорошо. Тогда прежде чем на эту сцену выйдет еще одна артистка, я прошу еще одну Полину приготовиться к своему выступлению. Ну а сейчас, дорогие друзья, не поскупитесь на аплодисменты, покажите все, на что вы способны, для того, чтобы поддержать нашу следующую исполнительницу, нашу настоящую артистку с настоящим взрослым репертуаром. Ваши аплодисменты, Катя! Друзья, очень нежно и бережно ваши объятия для Кати и ваш круг любви за ее прекрасное исполнение, за ее прекрасную песню. И также нежно и бережно отпускать.